Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Оксана Ромашкина. Я решила между видео с серьезным обучающим контентом делать легкие обучающие видео. И сегодня, когда я возвращалась из спортзала, вы себе представить не можете, сколько котов я встретила по дороге. И в связи с этим у меня возникла идея рассказать вам, что слово catch имеет несколько переводов в английском языке, а также рассказать, какие слова образовались от этого английского слова catch. Итак, во-первых, слово catch – это же, конечно, просто кошка, кот. Слово catch – может переводиться также как сварливая, недоброжелательная женщина, сплетница. Еще одно интересное выражение – cat's concert – кто в лес, кто по дрова, буквально кошачий концерт. To let the cat out of the bag – буквально выпустить кота из мешка, проговориться, выболтать секрет. Cat and mouse game – игра в кошки-мышки. Это же слово в американском языке означает парень. Слово catch может переводиться, прошу прощения, как представительница древнейшей профессии. В американском сленге это слово может также означать странствующий рабочий. Front – стиляга. Это же слово может переводиться как джазист, поклонник джаза. Catch переводится также как бить плетью. Английское слово catch имеет также перевод cut. Cut – это кран для подъема якоря. Также переводится как глагол взять якорь на кат. Еще одно значение – гусеничный трактор. Образовалось от английского слова caterpillar – гусеница. С вами была Оксана Ромашкина. Изучайте английский язык, любите английский язык. Он обязательно ответит вам взаимностью. Всего хорошего, до свидания.